По слову Бог устроил этот мир, и мы с тобой слова напрасно тратим, чтоб беды, учиненные людьми, могли хоть что-то в этом мире значить. А прокуратор, свой исполнив долг, послав на смерть чистюля, умывает руки. И это не божественный глагол, а просто доносящиеся звуки. Чтоб мир творить, в делах потребен Бог, а мы не боги, мы всего лишь люди. Таков неутешительный итог. Кому-то крест нести, а кто-то судит.